Ух ты, Клео. Вот тут красотка гуляет. Красотка. Красотка. Помогает мне полоть. Где тут красотка? Красавица. Ох ты, какая кошечка. Вот это кошечка. Ну, куда ты, Клео, пошла тоже на грядке? Что вам в цветах надо? Девчонки, что вы там не поделили? Видите, как тоже вот за место под солнцем борются, девоньки. Да,